Всем привет, с вами Z, и я буду играть в игру под названием The Long Dark. И выберем новую игру. Так, начать. И выживший новичок, думаю, выберу. Потому что я в первый раз играл. Так, назовем историю Z. Не получилось. Да, все. Клево. Так долго будет. Начинаем. Давай, вставай. О, очнулся. Маккензи. Астрид. Астрид. Жестоко. Вот это чудо. Так жестоко слишком. Больно, наверное. Здесь написано The Long Dark. Так. Тут везде костры. Идем. Тут пещерка какая-то. Никто не заметил, у нас зима. Так, тут косточки. Ага. Косточки чьи-то. Это. Как тут крови даже есть. Так, назад как-то. Сидеть, встать. Так. Я проверил. Так, все. Можно себе вставать. Все, встал. О, отлично. Вау. Клево наход. Аптечка просто супер. Палка. Кажется, что деревянная палка железная на самом деле. Газета зачем он нужна? Нужно остановить кровотечение. Ломаем. Звуки какие-нибудь другие сделали бы. Эти немножко пугают меня. Немножко совсем.
Так. Ему, наверное, очень холодно. Грустная песенка. Долго ждет. Это правда очень печальная музыка. Все, костер разжегся. День второй. Он просыпается. Все, он проснулся. Статус назад. Костер уже перестал гореть. Вообще как-то разбито. Это палка. Ящик. Таблетки. О, тут сколько тут всего. Вообще. Ткань. Книга. Газета. Как обыскать. Обыскать. Автомат. Горючие. Горючие. Надеюсь, на большинство это не нападут. Надеюсь. Если нападут, то это полный пипец. Опять спрашиваю.